Доброе утро. Вот мы вышли. Делаю, говорит, зарядку. Он, смотрите, развлекается. С утра пораньше. Кровать разобрал, блин, сходил. Соседей. Все, дело на трубу. Сеется песок на трубу. Еще, короче, прикол, знаете какой? Смотрю, какое-то стоит мыло жидкое. Я говорю, ну что, почем? Раствор добавляется и усадку не дает он, да? Он мыльный, он не садится быстро. Понимаешь? Он такой эластичный становится. Заботится. И дает возможность Да, что и делать? вода не выпирает. Ну, лучше раствор. Чуть-чуть капельку добавляешь в воду. И она лучше. Вот сегодня уже, наверное, труба будет сделана, да? Да, сейчас. Губы-то закатай. Губу опять закатай, да. Я только ролик сейчас монтирую в данный момент, там про губу закатай. Опять губу закатай. Сейчас я сделаю череповых брусочков. Подрежу там все. И буду пленочки 2 ряда пускать. Пленка шириной 1,5 метра. Как раз у меня сейчас здесь 1,20 м, 1,20 м, да, плюс туда. Как раз закрою все это под пленку. И буду обрешочивать. Вчера мы ушли, вообще ничего не закрывали, ни тут, ни тут. Я вообще просто там все побросал. Поверили синоптикам. И дождя не случилось. Говорят, неделя будет солнечная, надо подпужиться и подзаделаться подольше. Ну, короче, вот закончить, чтобы здесь тузил. Трубу поставить, и здесь заплюнул, надо заделать. Вода не текла. Там уже буду пляски устраивать. Я уже занимаюсь. Ну, трубу, выход трубы закрывать, как я буду. Потом покажу все. Еще вчера у меня произошло падение камеры 2-метровой высоты. Она была в кожухе, аккумулятором дополнительным. И разбилось даже стеклышко защитное. Но камера не пострадала. Смотрите, какой варан. Варанище. Блин, он сидел в ведре, короче, я пришел, а он выпрыгнул. Ну, сидит, балуется, смотрите. Блин, это свежайший цемент был 2 месяца назад. Вы знаете, это игра-то есть, песочки-то там. Человечкам надо кучки-то убирать. Видно, Дэнди. Ну так, спустили одну. 4 рейки. Это 6 штук. 61 доска. Ну что? Давно забытый звук. Цемент настоящий мешается. Ты мне потом покажешь, как правильно цемент-то делать? Я делаю 1 к 3 сейчас. Он прям у тебя такой субстанция такая. Да, ну что, трубе был крепкий. А так 1 к 4 и 1 к 5. Не, я хочу. Ты же еще будешь делать? Это уже мало? О, тут посмотрю, как настоящий каменщик замешивает цемент. А мы, пожалуй, еще один замес сделаем. Ой, замес, господи. Еще одну распущу. Старые добрые времена. Брусочки набивать, гвоздочки. Сейчас, если кто-то не уйдет, пойдет работать дальше. Замороженным. И жали. Ладно, молодцы. Криво, косо, но все поняли и били нормально. Дальше, видите?
тут такая вот фигомантия. Уже прям, да, крышная начинается. Все, он теперь, смотрите, слезать даже не хочет. Давай, Надя. Подай, говорит, кирпичик. Я, говорит, привез тут. Что я Так. расслись, чтобы загрузиться, там опять здесь? Во-во-во, слышите, Такой вот эти? страшная лестница. Вообще, это, там уже пол трубы, можно сказать. Сейчас заберемся, посмотрим. Пап, я тебя люблю. Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And babe, we're not just friends, are we? More than friends, we just have a hand on you. You think I'm stone cold, tripping, man, I'm sick of being teased. I just wanna. Ну, вот такая нехитрая приблудка. 350. Ну, первую я сделал через линейку, потому что там 300 было. А дальше идет шаг 350. Раз. Брусок, упираться, это все ерунда, потому что между нельзя вставлять. Вы уходите по размеру. Если вам надо точно, это надо делать с одной точки всегда. За нижнюю упираюсь. Сюда доска кверху ложится. Ну, я раз ее подставил. Она говорит, прижал. Чик, доску упер. Итак, поднимаемся дальше. Опять кирпичи наверх. Мне ж работать надо. Все сразу в меня кричат. Мне ж работать надо. Скоро солнце зайдет. Сегодня уже не знаю, какой подъем осуществляем. Сейчас еще опять накладываю кирпичей. Поедут. Dancing queen, she's attending for wings, and all this under my eyes. Please, babe, don't make that move with your eyes. Shut the past is past, but my love still doesn't go away. Вот, помощь пришла. Помощь хочет скорее в город уехать. Я Да... к вам скоро приду. Давай, иди. Скоро. Выпуски делаю на 90 по причине того, что вправо-лево раздвигаешь и получилось 90. Мне вообще 70 надо. Просчитал. У меня листов с выпуском. Подглядывает, стоит. Трубу не доделал за сегодня. И там подглядывает. Ладно про это рассказывать. Вчера не сходила. Ну, смотрите, все как обычно, только идеально. Можно, конечно, делать и пошарашнее это все, но прям как-то вот пошарашнее не делается. Завтра запленю. Хотел сегодня, конечно, запленить там и пройти все обрешеткой. Но сегодня какая-то фигня происходила. И много раз я поднимал кирпич наверх, бетон, раствор, леса мы делали. Сейчас, Еще мало. да, еще и кирпич надо привезти. Завтра кирпич, пену привезу с утра. Поеду сегодня в город. И сейчас покажу трубу. Ребята, труба вообще офигенская. Я хотел больше. Ой, я хотел, вернее, меньше. А вот он мне все говорит, давай больше, давай больше. И уломал, короче, меня ее сделать меньше. По итогу-то я, хорошо, что я не захотел больше ее делать. Смотрите, какая она. Ну, что она? Вот прать-то. Какая дубинушка. Вот прать-то, блин. Да кого там? Кто первый сказал на камеру, тот и молодец, тому поверят.
Сейчас мы слазаем. Показать всему миру. Смотрите, какой тут танцпол сделан. Вообще просто. Все прихоти. И тут, и там. Тут, чтоб не волновался. Тут, чтоб я стоял. Там, чтоб кирпич. Тут вода. Смотрите, какой паровоз стоит. Ну вот она уже на уровне конька. Сколько еще примерно поднять? Ряда 3 поднимем. Все, последние 3 ряда. И все. Такой паровоз. Плюс сам чехол. Ну вот эта буточка будет. 6 метров, короче, по острие будет. Все завершаться. Прям как на стройке, да, настоящий все выглядит. Феерично. Красивая такая. Еще с красного переход в белый, вообще так прикольно. Такой рисунок можно было создать даже на ней. Не козырно. Я теперь знаю четко, что я камин хочу, я хочу его белым делать, а швы темные. Я теперь хочу очень его сделать, даже швы еще темнее. Ну, посветлее, чем эти, конечно же, потому что это будет белое. Ну, примерно. Ну, еще с желтинкой с такой. Ну, скорее всего, он такой и будет. А вообще, если бы я раньше бы увидел, ну, цена, конечно, очень дорогая у огнеупора. Из него такое делать размер было бы очень накладно. Ладно, на сегодня все. Отсюда даже видно даже. Отсюда же даже видно даже вот. Ой, там внизу где-то начало. Площадь будет не маленькая. Красота, блин, тишина, штиль. Завтра обещают тепло.